О, восьмую квартиру мы ищем. Главное, чтобы сопа была все. все. Самое главное. Чтобы... Ну, наверное, Может, какой-то журнальный столик. Журнальный столик, но не важно. Сейчас. Главное, чтобы сопа. Да. Сопа. здесь бывает. Надо О, мерить, да. Ну, два метра. Или больше. 50. Ну, два шестьдесят. Есть. 2.60. 2.60 2.60. Ну, это огромное, положение. Это огромное. Я думаю, что надо делать два. Два. Ну, в принципе, да, чё? Два. Ну, а если сделать два, то тут уголок шум. Все, кондиционеры стоят. Ванная у нас цвета нету. нету. Ну и тут, ну, тут все готово. Нет, Ой, тут зеркала классные. Ой, какие великие, гарные зеркала. 5. Супер. И пересос, и ага. Да, побольше. Но я не хочу, чтобы такой большой. Чтобы глубину. Глубину 50 сантиметров. Хорошо, 50-50. Ось кондиционер тут, тут теж уже стоит. Да, да, да. Хорошо. А что тут, наверное, детская площадка? Да, детская площадка. Потому что. Ш... А, да, там детская. Но ну, территория. Здесь там еще будут эти скабаны красивые стоять. Тут. Это еще не все, далеко не все. Но красиво вечером. А тут гулять можно, да? а тут гулять, тут по, а по бассейну есть, можно гулять. Здесь речка, наверное, да? Не, речка вот там. А вот это что за канал? я не знаю. Да. Может, с Сападера идет речка. Может, Ловит. и идет. 2,90. 2,90, да. Окончание 290. А там? 10. А там 200 было 62. Представляешь? Кто много работает, тот должен отдыхать хоть когда-то в жизни. Бодраще, Видишь, в Америке не так просто жить. Надо надо работать. Семь дней недели, вот, точно. Ось так це одна квартира Ілья і зараз ми поїдемо ще другу квартиру влюблювати, тому що наступний раз а, він хоче вже приїхати в свою квартиру. Хочу вам сказати, людина працює, більше 30 років живе в Америці, працює 7 днів в тиждень, а то й більше. До речі, він займається теж в таких комплексах, як у нас тут КПД, допомагає людям. Ну, Прибречені квартири, допомагає в усіх питаннях, які бувають в таких комплексах. А буває різних питань. Це робота, мої хороші. Ось так один із моїх підписників. Щасливий так люблю наблюдати за ними. Боже, я радію разом з ними. Ось так це одна квартира і, я, і зараз ми поїдемо ще другу квартиру моблювати, тому що наступний раз. А, він хоче вже приїхати в свою квартиру. Хочу вам сказати, людина працює більше 30 років живе в Америці, працює 7 днів в тиждень, а то і більше. До речі, він займається теж в таких комплексах, як у нас тут КПД, допомагає людям ну, прибречені квартири, допомагає усіх питаннях, які. Бувають в таких комплексах. А буває різних питань. Це робота, мої хороші. Ось так один із моїх підписників. Щасливий, я так люблю наблюдати за ними. Боже, я радію. Разом з ними. Фітнес-рум, да. Уже, віж, все готово. Ти приїдеш в наступний раз, Ігор. Не узнаєш. Ха-ха. Де вимагала в тих. Отак. Идите. Опять. Ты что там? Так. Все, Игорь, зимой ты знаешь, куда лететь. Ага, наш лифт, Ага, наши лифты сейчас. А, сейчас приедет и мы увидим. А, там залеплено все. А, золотое yeah, такое, видишь? Like yeah, uh -huh. yeah. Красиво. Джакузи. Uh -huh. Большая, хорошая. да. Uh -huh. Теперь у нас... Сауна. А тут что? Это А, uh, uh -huh. uh -huh. Ага. Игорь, неужели... Тебя будут обслуживать, а не ты. А? Скажи, какое чувство. Недаром работал. Скажи. Он сказал? А, я поняла. Лежанки, да. Эскабаны, как говорят. Ага. О, барбекю. А что это такое? just need we will use water system also here, then it's and everything uh -huh. <просы> Игорь, а ты заметил, как в Домерташе тут прохладно? The... Там uh, в Легенде как жарко, да? Жарко, а тут? А тут, а тут а смотри как. А, yeah. автопарк еще есть. Это супер. Все, аренду машину взял и... И все. А или привезет да, с собой. Круто. Угу. Вот там у них тоже души, смотри, чтобы не отходить, не бежать в квартиру.

Мандарин, авокадо, помегрант, олив, проб. Они уже все посадили. Смотри. Видишь, даже Это маленькие эти. А там побольше лимона. Да, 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 там, там лимоны большие. Выходили, Видишь, там они там. все сделали сад. Игорь, скажи мне, пожалуйста, отзывы об этом комплексе на Демерташе. Какие ты получил эм, эмоции? Великолепно. Слов да. Что ты можешь сказать Шикарное моим подписчикам? Условия. Надо ехать. Жилья? Надо ехать. Надо ехать, Бросать да? Сюда. Да, работать, но надо и супер очень отдыхать. Очень комфортные квартиры. Я раньше работал в лекшери-билдинг в Америке. Такой, просто такой, как бы, приятно душе такого нету там. Нету, да? Даже в Америке. Для меня это вообще большой э, плюс. Я довольна за тебя, за Ину, за, за тебя. Очень довольна, что вы свои труды получили от жизни такой, такой кайф. Я надеюсь, что это не первый, не последний. Правда, раз. Да. Ну что, мы едем еще в одну квартиру? Ура! Нету такого. Ну, вот так в Америке, да? Для детей нету никаких. Нету для детей даже? Плейграунда нету. дальше билдинг считался. Это считался лакшери. И там цена, наверное, вообще зашкаливает. Цена зашкаливает, да. Да. Тут можно несколько купить, да? Нет, нет, нет.